Что есть в холодильнике у нутриционного? Часть 2. Кстати, первая уже в профиле. Первое — йогурты. Я покупаю вот такие натуральные белые, добавляю его в гранолу, в выпечку, в заправку для салатов. Вот такой белковый скир любит мой муж. А я покупаю себе вот такой кефирчик на растительной основе. Дальше орехи в холодильнике, потому что я их обязательно замачиваю перед употреблением. Кстати, советую это делать небольшими горсточками и обязательно просушивать, иначе они могут заплесневеть. И последнее, но не по важности, это печеночный паштет. Готовлю я его сама, и это безумно вкусно, главное быстро, за 20 минут все готово. И вот так красиво и вкусно добираем белок и железо. Девочки, это важно.